Благодарю. Благодарю тебя за каждое мгновение, которое вселенная в твоем лице мне подарила. Сказочного сна морфейней, оставив тайну неразгаданной в конце. Благодарю тебя за тонкость каждой мысли. За каждой фразой виден минимум тибет. Ты так разрисовала мой досуг, что мы с ним готовы полностью довериться тебе. Благодарю за пальцы в крепкое сплетение, за шанс представить нас, идущих к алтарю, за мудрость слов, за гедоничное хотение и за смущение моим благодарю. Практически классик. Да, да, Я тоже чувствую. Не, хорошо, выходишь на классику, сохраняя вознесенские литерации. Я обладатель... Ну, еще немножко да, лирики, это посвящений девочкам. Девочкам? Ну, я что, молодой, зазорной. Способ общения поэтический. Я обладатель драгоценного металла. Ни кольца, ни сережки ничего не стоят. Ты важное не говорила, бормотала. Все главное оказалось самое простое. И серебро твоих нечастых томных вздохов и золото молчания подаришь тоже. Моя задумчивость — деление эпохи на до и после нашей самой первой дрожи. Так. Еще недавно написал, э, уже один раз читал на дне э, поэзии. Лучшим быть сложно, лучшим быть плохо. С шаткого трона вот-вот и подвинут. Можно им быть, но прикинуться лохом Лохом прощают любую провину, но почему-то все чаще корону мне предлагают и хвалят нередко. Пусть предлагают, но трон я не трону. Трону бы я предпочел табуретку, и я бы на нее как макака с гранатой в страшном бою на последнем дыхании влез и взрывал бы, взрывал бы как надо весело по королевски стихами. Всем После каждой из точек, как будто бы не возврата, Мы прощали, а не прощались, и в этом мы были сила. До сих долбанных пор необъятая мною утрата Говорила с тобой, а при встрече язык прикусила. Нет подобного мира, ни точного, ни фантазий, Где бы так изощренно дырявила душу память. Я несу тебе море, а ты подставляешь тазик. Я несу тебе розы, а ты по лицу шипами. Да, я знаю за что. Ты, конечно же, не виновата. Это мой был удел оружием в сердце колющим. Я уже не люблю себя. Тело мое тесновато. Мне бы в тело того, кто был с тобой незнаком еще. Это трагикомично настолько, что не напившись я, хрен ответил бы на как дела твои что-то внятное. Нам с тобой была выслана доля Нэнси и Сида Вишеса. Там посылка у двери. У входа дверь открывай, звонят мне. <звучит> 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 <400 калорий. Давай. звучит> Роман Баба, ребята.